Как его не снять? Вот он тут кайфует. Цветочки грызет. Хламон. Вот здесь такая поляна. Кайфовая. После спусков, подъемов прям тут даже это идешь по ней и приятно находиться. Ровненько. Там, кстати, знак. Вон там труба стоит с указателями. Видимо, указатели опять, ветром забивает. А это кайфует. В травке. Остывает.